Если идем вверх, Даня несет лыжи и доску. Дай запущу. Лавину надо запустить. Давай, да. Поехали! Что-то маленькие лавины какие-то. Ой, ой. Так, там какой-то не очень хороший маршрут. Я не знаю. Может быть и можно, но я туда не пойду. Все, смотри, сползает. Вообще жопа. Как мы любим. Ай, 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 Сачо Педро. Ай, ай. О, все, ехать перестал с ним. Все сыпется, все текет. Трирайд к вам едет. Ну, нубы там что-то моросят. Ой-ой-ой, коленочка моя на таком снегу. Больно. Ну все, вот мы и вышли. Ножка, ножка, ножка. Все. Всем привет, пока, семья.